Так, и снова здрасте, всем привет. Значит, вот такой станок сверлильный. Когда-то я его года три назад, наверное, собрал с металлолома. Была только одна станина, спиноль и стол. По-моему, больше ничего и не было. Но не было здесь вот этой ручки. Ручка подъема бабки. И вот так вот мы все эти года играли с ним. Вот это поднимаем, опускаем, а здесь подставляем что-нибудь. Ну все, теперь уже это мы выкидываем. Кстати, еще пружины здесь нету внутри. Возвратной. Тоже сделаем попозже. Значит, сегодня я получил вот этот валик. Заводской. Оригинал, новый. Валик вот сюда. О, пошел. К сожалению, сделать на токарном станке такой вал я не могу. Потому что из-за шлицов вот эти я их не сделаю на станке. А все приспособления для купить или где-то приобрести для того, чтобы для одного валика, нет смысла. Поэтому я его просто купил. Цена баснословная, конечно. Так, да, если бы я и делал, я, наверное, ошибся бы. Потому что я, посчитав шаг вот этих зубьев, почему-то думал, что на валике должно быть 9 зубов, а здесь только 7. Поэтому, если бы я его делал, я, наверное, бы ошибся. Значит, все, валик есть. Вот он становится. Здесь потом шайба с этой стороны. Вот как раз он стоит так, как надо. А здесь шайба потом прижимается. Так, и ручка. Ручки нету, конечно. Ручка будет вот с этой штуки. Полоса такая где-то 40 на 8, наверное, если не больше. Сейчас посмотрим точнее. Так, а ну смотрим. А ну увижу я через... Это, блин, не хочет. Ну где-то 40 на... на 10 примерно. На 12 и на 11, на 10. Так не видно. Вот, значит, ручка будет вот так. Здесь стоят. Ну, конечно, втулка будет специально сделана. Показывать я не буду, как делать это, по-быстрому сделаю сейчас. И потом уже будем делать ручку. Так, втулочка готова. Вот такая она будет. Здесь будет болт на 10. Резьба нарезана. Блин, она очень плотно одевается. Очень плотно, хорошо. Так, втулка готова, значит, вот это мы привариваем. Сейчас я покажу на нее. Вот так она примерно будет стоять. Это будет здесь приварено. Вот так загнуто. Чуть дальше от этого кабеля. Так, а чем же гнуть? Блин, карантин, кислорода нету, не получим. Ладно, что-то будем придумывать. Так, пока на этом, да. Потом буду показывать дальше. Так, значит, шлифанул я ее немножко наждачным лепестковым кругом. Здесь вот проявились следы кузнечных работ. Когда-то его нагревали, гнули. Так, отверстие здесь, я так понял, прорезалось сваркой. Ну, нам оно и не надо, там есть оно или нету, разницы никакой. Ну, раз есть, так пусть остается. Так, значит, так, блин, кислород надо. Будем искать кислород.
неудобно, никак не так. Да поставил, да, неудобно. Во. Юра, начинай потихоньку ее нажимать, потихоньку. Давай. Не гнется еще, нет? Гнется. Если гнется, тогда нажимаю. Сказал потихоньку, потихоньку. Давай, давай. Жми, жми. Хорош. Еще чуть-чуть. Хорош. Еще чуть-чуть. Жми, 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 еще. Хорош. Вот это хватит. Все, тут будет так. Так, наверное, так, сделал я ручку, согнул ее вот так вот. Валик пришлось отпустить вот эту часть, потому что сверло что-то его не хотело брать. Ставим это сюда, ставим вот это не залазит, ладно, залезет. Так, и вот так будет ручка, да? Так, вот так она будет, вот так она будет. Не сильно она здоровая. Да не, наверное, маленькая даже еще. Хорошо, в принципе, нормально должно получиться. В принципе, нормально. Так, ладно, идем дальше. Вот такая будет на ней ручка, рукоятка. Сейчас я шлифану ее наждачкой. И, в принципе, будет готово. Так, ну что, для сельской местности сойдет. Изъяны есть. Нормально. Так, близится к завершению. Вот эта ручка уже вот такая. Сделана уже. Вот так вот. Сделана вот так. Это сама ручка вот такая. Будет здесь вот. Ну, в принципе, вот так вот будет. Сейчас приварим, потом будем смотреть. Юра, а ну иди сюда. А ну отпусти вот эту ручку, а то мне одной рукой неудобно. Вверх чуть приподними. Ну отпусти, да, она там... Поднимай, поднимай, ну вертикально. О, все, хорош. Убирай ее. О. На, иди покрути ручку, а то мне, блин, не могу я. Одной рукой не получается. Смотри, не отпусти, а то она упадет. Угу. Держишь? Держу, держу. Все. Вот, показываю, как она опускается вниз. Вот так она. Большой разбег, да? Нормально. Легенько, хорошо. Зато удобно будет, легко рукам, да? Да. Все, Ну, поднимай вверх теперь. до конца. Ну да, ну ничего страшного так. Хорош. Блин, чуть не упал. Так, ручку зажимаем.
Так, сейчас я зажму ручку. Мгм. Оп, а ну. Все, держится, да? Отлично. Надо хорошо зажимать просто. Отлично. Так, все, сделали ручку. Вот такая ручка. Сейчас ее покрасить. Сзади поставить шайбу, чтобы не выпадала, и все. Ну, в принципе, на этом мы заканчиваем. Так, вот уже свежепокрашенная ручечка. И смотреться она будет вот так вот здесь. Посчитать я никак не ставлю одной рукой. О, вот так она будет смотреться.